Да, нормально. Нормально. Все следит, следят за всем. Порядок везде. У меня претензий нет. А по дорогам тоже все в порядке? Или есть какие-то претензии к самим? Нет, так дороги, это же не дороги, это испытательный полигон. Дорог нема пока. Ну, я думаю, лето еще продолжается, сделают. Как вам сказать, поменялось? Работали, как и работаем, по-старому какие-то у вас пожелания в госавтоинспекции? инспекции? Ну, пожелание работать больше с пешеходами. Пожелание. А так они работу производят. Раньше, вот раньше что было? Раньше, когда светофор у нас здесь работал, здесь ГАИ было постоянно. Они следили за тем, чтобы люди ходили за пешеходами, как положено. А теперь мы их... Ну, будем говорить так, начали чего-то бояться. Хоть немного. Если раньше, будем говорить так, беспредел был полный, то сейчас хоть чуть-чуть начали чего-то бояться. Начали более культурно разговаривать такого как раньше не было то что они себе позволяли то есть какие-то сдвиги есть но еще далеко до европы нам тем более с нашим менталитетом и с менталитетом нашего гаи я думаю к этому еще надо приложить немало усилий работа гаи то да их что то вообще сейчас мало стало мало стало их а что бы вы хотели от гаи видеть как водитель а что виден? Дороги прежде всего. Дорог вообще нету. А от дорог зависит все. Безопасность движения. Ну, к счастью, не сталкивалась в последнее время. Ну, обращала внимание, что ездят с флажочками. Но не знаю, насколько это искренне. И насколько они за Украину. И насколько изменилась их все-таки привычка брать взятки не выписывать такие протоколы, даже если водитель виноват, и все-таки настаивает на том, чтобы он платил в казну, а не ему в карман. Ну а насчет, ну честно скажу, сколько я сталкивалась с гаишниками, действительно останавливали, когда нарушила, и действительно, ну как-то договаривались. Я езжу либо попутчиком, либо водителем. Вот, то, ну что, дорожное покрытие оставляет не то, что желать лучшего, но это, ну это просто какой-то кошмар. И в связи с этим очень много аварий. Я сама наблюдала много раз. Ну, я дорогами удовлетворен. Будет хорошая дорога, будет лучше соблюдать правила, и безопасность будет лучше может быть и меньше придираться стали, а более конкретные вопросы решают. Я думаю это.